Здорово, пацаны. Вот смотрите, есть приора. И когда включаешь зажигание, есть вот такой вот звук. На что мне один из мамкиных слесарей, умник, блядь, местный, говорит: ну все понятно, у тебя же, говорит, шеснарь. Я говорю: ну шеснарь. Так у тебя гидрики стучат, это, говорит, болезнь на них. А ничего, что, блядь, двигатель не запущен-то. Просто при включенном зажигании начинает стучать. Какие нахуй гидрики-то?